Христос Воскрес! Христос Воскрес! Дозвольте, мої брати та сестри, розпочати свою проповідь на українській мові. Я так зрозумів, що тут є багато вихідців з України, і ви досить добре розумієтеся, і вам, я впевнений, що буде приємно хоч декілька хвилин почути українську мову. Можливо, ви не так часто спілкуєтеся, і, можливо, вже навіть із часом забуваєте, але в першу чергу прийміть сердечні, щирі привітання з Батьківщини, з України, місто Житомир та Житомирська область. Для себе я несподівано відкрив тут, що тут багато вихідців із Житомирської області, і декого із вас я вже навіть і не знав. Можливо, тільки коли почали розповідати, Віктор почав розповідати і говорити, хто він такий і як він пов'язаний з Житомирською областю, ви знаєте, я не знав. Я вже, можливо, забув. І приємно, що ви пам'ятаєте Україну, що ви пам'ятаєте про свою батьківщину, першу батьківщину. І що ми можемо разом з вами зустрітися і разом розважати над Словом Божим. Привіт із нашої центральної Житомирської церкви. Наша центральна церква, вона має на сьогоднішній день десь у межах 500 членів церкви. Якщо ви пам'ятаєте, колись ми були в одній церкві, в одному молитовному домі на Максютова. Але потім з плином часу ми розпочали будівництво в 96-му році, тому що так складалися обставини, що просто стало неможливим добиратися туди. Знаєте, коли був повний розвал і розвалилося все господарство, і економіка, і все таке інше, перестали ходити автобуси, ось такий міський транспорт перестав їздити, і людям потрібно було йти як мінімум 2 кілометри пішки від тролейбуса. І ми зрозуміли, що ми будемо губити людей. В місті почали відкриватися нові церкви, вони були не зовсім такого доброго, правильного напрямку, ми почали переживати за наших і почали молитися. І Господь вийшов нам на зустріч, в 96-му році ми зробили старт, і з Божою допомогою в 2000 році увійшли в нове приміщення молитовного дому. Відразу скажу, що нас прийшло туди 400 душ. На старому місці на Максютова залишилося 90 на той час. На сьогоднішній день на Максютова десь 160 членів церкви. У нас, проспект Незалежності, зараз таку адресу ми маємо, раніше вулиця Ватутіна. Проспект Незалежності ми маємо 500, було майже 600, але на базі нашої церкви організувалося ще 2 нових церкви у місті Житомир. І тому для нас це велике благословіння. Ми зрозуміли, що то Господь нас вів таким шляхом, тому що кількість віруючих і кількість церков практично збільшилася майже в 2 рази. І за це подяка і слава нашому Господеві. Відразу вам можу сказати і попередити про те, що якщо ви пам'ятали ще церкву на Максютова в 90-80-ті роки, то якщо ви приїдете зараз, чи то до нас, чи на Максютова, на Максютова, можливо, більшу частину зустрінете знайомих облич. А у нас ви зустрінете, можливо, по пальцям 2 рук. Ви можете перерахувати тих, які, можливо, ще 20-30 років, як вони в церкві. Тому що повністю, практично, десь на 80% обновився склад церкви. То люди з невіруючих родин, люди із світу, які прийшли до Господа уже за останніх цих 17 років чи 16 років, коли ми проводимо богослужіння на новому місці. Про Україну, я думаю, ви знаєте не менше за мене. Новини сьогодні доходять надзвичайно швиденько, не встигло там щось гуркнути, стрельнути, як уже тут звідси телефонують і запитують, що там у вас робиться. Те ж саме відбувається у вас, і ми знаємо, що у вас так само десь хтось вистрілив, хтось когось вбили, десь якісь проблеми. І таке, світ став дуже тісний. Світ став дуже тісний, але приємно, що куди б не приїхали ми з вами, чи то до Америки, чи то будь-куди, ми можемо зустріти своїх земляків. Я перебуваю тут в Америці на офіційне запрошення українського нашого об'єднання церков, євангельських християн-баптистів, де є головою цього об'єднання брат Мошковський Анатолій, мій давній приятель і добрий друг. І він запросив мене на пасторський ретріт, який відбувався у Флориді. Він відбувався там на базі християнського табору, зібралися пастори і служителі церков із Східного, із Західного
узбережжя. І впродовж 3,5 днів ми мали там чудові часи. Бачите, я вже майже англійські слова вживаю. Знаєте, так, я пам'ятаю, приїхала одна сестричка, іммігрантка до нас в Україну, вона кілька років побула тут в Америці, ну і вона приїхала і продемонструвала знання англійської мови, звертаючись там до своїх родичів, до господарів, вона сказала, а це нічого, якщо буду я їсти хліб and колбаса. Це нічого, якщо я говорю по-англійськи. Ну, я майже так. Так що, брати і сестри, мої візити сюди до Америки, вони не проходять безслідно. Я можу якихось 10 слів зв'язати, більше ні, але коли мені кажуть, що йди їсти і лягай спати, я розумію. Так що це нормально. Тому я за офіційним запрошенням Українського Союзу спочатку був у Філадельфії, в Стейт-коледжі, а потім ми приїхали з Анатолієм і його дружиною до Флориди, там були на ретріті, потім Бог дав мені можливість відвідати Нордпорт, російську, українську церкву, бути з ними в спілкуванні, а потім я приїхав сюди, і коли я їхав ще сюди, то я відразу домовлявся, що я дуже хочу потрапити у вашу церкву. Я хочу мати зустріч з вами, тому що тут є мої земляки, тут є мої брати та сестри. Я хотів би побачити вас, помолитися разом з вами, передати вам привітання і сказати, що Бог любить нас, і ми пам'ятаємо вас так, як ви пам'ятаєте нас. Тому я дякую. Я дякую Віктору, що він підійшов. Павел. Племянник Віктора. Віктор Племянник, я перепрошую, Віктора Охмана. Я дякую, що він підійшов до мене і признався, що він із Володару-Луцька, що ми взагалі-то земляки, і що ми з одної області і раніше знали трохи краще один одного. Ну, а зараз час для того, щоб разом з вами зупинити нашу увагу на тексті Святого Письма. Тому що наша батьківщина, наші давні знайомства – це одна справа. Але у нас є набагато більш вагоміша причина, чому ми можемо, збираючись разом, розважати над Словом Божим. Я буду читати російською мовою і далі будемо спілкуватися російською мовою. Домовилися, да? Ветхий Завет, книга Исход. Книга Исход, 15 глава, с 20 стиха и ниже. Давайте мы прочитаем одну интересную, одну из любимых моих историй на страницах Священного Писания. Книга Исход, 15 глава, с 20 стиха и до конца главы. «И взяла Марьям, пророчица, сестра Ааронова, в руку свою тимпан, и вышли за нею все женщины с тимпанами и ликованием, и воспела Марьям перед ними: пойте Господу, ибо высоко превознесся он, коня и всадника его ввергнул в море. И повел Моисей израильтян от Черного моря, и они вступили в пустыню Сур. И шли они 3 дня по пустыне, и не находили воды. Пришли в Мерру, и не могли пить воды в Мере, ибо она была горькой. Почему и наречено тому месту имя Мерра. И возроптал народ на Моисея, говоря: что нам пить? Моисей возопил Господу. И Господь показал ему дерево, и он бросил его в воду, и вода сделалась сладкой. Там Бог дал народу устав и закон, и там испытывал его, и сказал: если ты будешь слушаться гласа Господа Бога твоего и делать угодное перед очами Его, и внимать заповедям Его, и соблюдать все уставы Его, то не наведу на тебя ни одной из болезней, которые навел я на Египет, ибо я Господь, целитель твой». И пришли в Елим. Там было 12 источников воды и 70 финиковых деревьев, и расположились там станом при водах. Я думаю, что эта история очень хорошо знакома для всех читающих Библию. И каждая история, особенно в Ветхом Завете, она имеет определенное влияние для нас и несет определенные уроки. Брат только что делился очень глубокими и полезными уроками из истории жизни Иосифа. Это действительно чудесная история и чудесные уроки. И когда мы читаем этот текст Священного Писания, то я хотел бы сразу сказать о том, что в этой истории мы с вами можем сегодня увидеть, и мы убедимся в том, что есть очень много параллелей, которые показывают наш жизненный путь. Это не только путь израильского народа, это путь каждого христианина. Есть определенные уроки, касающиеся нас, и мы можем сегодня в этой истории увидеть себя, свой путь
Господу с Господом свой путь к небу. И поэтому я, пользуясь временем, оно у нас ограничено, и поэтому сейчас давайте мы извлечем некоторые уроки из этой истории. Что эта история, во-первых, сообщает для нас? Первое, на что хотелось бы обратить внимание, это то, что мы видим народ Божий. Марьям, пророчица, женщины с тимпанами и с ликованием вышли, и все мужское, женское население, они вот вышли и стали на берегу моря, перед ихними глазами только что совершилось величайшее чудо. Они увидели, как в водах моря погибла вся бесчисленная, грозная армия фараона. Не осталось ни одного человека. И они вот такие восторженные, они начали петь. Вы спросите, а что здесь интересного? Ну, поют люди. Они счастливы. Они вот радуются. Но, друзья мои дорогие, я хотел бы, чтобы мы отметили еще один момент. Мы видим, что народ израильский поет. Да, поет. Но вместе с тем давайте посмотрим еще на один нюанс и зададим себе вопрос. Вообще-то раньше мы где-то находим на страницах Священного Писания, в предыдущих главах, хотя бы намек на то, что народ израильский пел, находясь в Египте. Конечно, вы скажете, ну, может быть, они пели, может быть, они, когда собирались вместе с друзьями, родственниками, они пели. Но знаете, я хочу сказать о том, что если они собирались и пели, особенно в последние десятилетия, годы, когда фараон ужесточил свое отношение к евреям, то если они и пели, то это были какие-то заунывные песни. Это были печальные песни. Знаете почему? Да потому что они были рабы. А какие песни могут петь рабы? Рабы, которые вынуждены работать с утра до поздней ночи. Рабы, которые видят, что они обречены, что их определили на уничтожение, происходит геноцид. Издан указ, предусматривающий уничтожение всех младенцев мужеского пола. Все сыновья гибли в реке Нил, может быть, в пасти крокодила или еще чего похуже. Вот такое состояние. Как вы думаете, какие песни могут в таком состоянии быть? О чем можно петь? Какие песни поют рабы? Я помню, когда-то в 90-х годах, это уже довольно давно, у меня был благословенный час, время, когда Господь позвал меня на служение среди молодежи и с молодежью в Украине. Я очень много ездил по Украине. Практически был во всех больших и малых городах в Украине, встречался в церквях с молодежью. Это было мое служение, это было очень благословенное время. И знаете, однажды я запомню это навсегда. Я ехал с Киева до Львова. И вечером я пришел на перрон, поезд уже стоял возле перрона, я зашел, нашел свое место в купе, сел, и напротив меня сидела старенькая бабушка. Она была лет 80, наверное, с лишним. Она была такая, знаете, опрятная, приятная бабушка. Но у нее были такие очки, такие линзы, знаете, за которыми глаза ее были такие выразительные, очень большие. И в то время было очень такое странное явление. В поездах оператор включал музыку, которая ему нравилась. И вот что самое интересное, что вы нигде ее не выключите. Ее выключить нельзя. Почему? Да потому что там эти барашки скручены. Знаете, уже пытались выключить, но ничего не получается. И ты сидишь и вынужден слушать то, что там нравится оператору. И мы сидим, в нашем купе еще нету соседей, и из динамиков гремит песня. Я думаю, вы поймете на украинском языке, это была песня. И там была песня следующего содержания. Там было множество куплетов 15, наверное, или 16. И неизменно припев в стиле такого гапака. Піду втоплюся, бо не прийшла Маруся. Піду втоплюся, бо не пришла Маруся. Знаете, я смотрю, бабушка, она прислушалась так к этим словам этой песни, а потом так смотрит, знаете, смотрит прямо на меня, и у нее глаза стали еще больше, чем эти линзы. Я посмотрел на нее, молчал, а потом мне: бабушка, а что вы на меня так смотрите? Это не я написал эту песню. А она говорит: сыночек, да я даже не знаю, я такого ужаса никогда не слышала. И у меня была прекрасная возможность рассказать ей, какие я песни пою и почему я пою эти песни.
Я ей рассказал о Христе. И пока мы не уснули, находясь в этой дороге, у меня была возможность засвидетельствовать ей о Боге. Друзья, ну какие песни сегодня звучат в этом мире? Какие песни звучат с динамиком или где-то в других местах? Какие песни поют? И мы сегодня можем сказать одно. А какие песни могут петь рабы? Рабы только о потерянной любви, о разбитом сердце. Иду, туплюся, вот и пришла Маруся. И вот такие темы в этих песнях. И только в наших церквях верующие люди поют действительно по-настоящему. Но я еще хочу спросить вас, а вспомните тот день, когда вы впервые начали петь по-настоящему. Когда? Я вам подскажу. Я начал петь в день своего покаяния. После своего покаяния, когда я возвратился после служения домой, я жил на квартире у верующих наших друзей, семья Кравченко, кто-то помнит. И я летал по двору, я ходил из комнаты в комнату, я пел. Я пел, друзья, и в наших церквях. Вы можете себе представить, чтобы верующие, собираясь на служение, они не пели? Вы можете такое представить? Я не могу. И Библия говорит нам о том, что это невозможно. Потому что это наша природа. У нас поют даже те, кому медведь на ухо наступил. Поют. И это хорошо, потому что это потребность нашей души. Вы обратите внимание, эти люди, которые стали на берегу Красного моря и начали петь, мы нигде не находим, что перед этим сидели поэты и сочиняли стихи этой песни. Мы нигде не видим, чтобы композиторы сидели ночь напролет и сочиняли музыку к этой песне. Мы нигде ничего этого не видим. Эта песня, она родилась там. И они, вдохновленные духом, представьте себе, где-то примерно 2 миллиона человек стоит на берегу Красного моря. И они поют величественную песню нашему Господу. Помните, в книге Откровения есть картина того, где перед престолом однажды будет собран весь спасенный мир. Все люди, спасенные Господом. И что они будут делать там? Первое, они будут петь. Поэтому, друзья, прекрасно, когда мы можем, собираясь на наши богослужения, мы можем вместе петь. Пойте, славьте, прославляйте имя нашего Господа. Поэтому вот это первое, что мы можем увидеть здесь. Мы видим, что они запели. А почему? Да потому что они увидели свою свободу. Что они отныне народ, что они уже не рабы, что их прошлая рабская жизнь осталась там, за Красным морем. И на глазах у них они увидели гибель своих врагов. А дальше, что мы можем увидеть и взять урок для себя из этой истории, это следующее, когда мы читаем 22 стих, там идет речь о том, что повел Моисей израильтян от Черного или Красного моря, и они вступили в пустыню Сур. И шли они 3 дня по пустыне и не находили воды. Я думаю, что вы примерно представляете географию того места. Вы можете представить себе, я попытаюсь немножко вам вот так нарисовать. Вот здесь, где мой большой палец, это Египет. Вот здесь Красное море. Ну, может быть, не совсем правильно, оно отсюда, но не важно. Вот здесь Красное море. Израиль, Ханаан здесь. А куда они пошли? Куда повел их Бог? Вот сюда, в противоположную сторону. К горе Синай. Он повел их, казалось бы, совсем в противоположную сторону от того места назначения, куда они должны были вначале идти. И идя по пустыне 3 дня, не находя воды, они возроптали. Я не знаю, кто-то из вас был в пустыне или нет, но я думаю, что мы все можем понять и осмыслить эту ситуацию и согласиться. Это самая большая проблема. Отсутствие воды. Я был во Флориде, и знаете, меня каждый день 2 бутылками воды снабжали. Ты с собой бери, иначе ты еще где-то упадешь. И мы будем иметь неприятности. И там все ходят с водой. Я думаю, что и у вас, в Южной Каролине, то же самое. Вода — это каждый день, и все ходят и не забывают пить. А у пустыни 3 дня без воды, все запасы кончились. Конечно же, это было очень непросто. О чем это говорит нам? А вы знаете, о чем это говорит? Я думаю, что кто-то из вас, наверное, переживает.
этот момент. Я точно переживал этот момент. Когда мы покаялись, уверовали, знаете, у нас было время для прославления. Мы пели, наша душа, наше сердце. А потом, может быть, кто-то из нас пришел домой, да рассказал своим домашним, да поделился со своими друзьями. И знаете, у нас пустыня шум началась. Потому что нас не поняли. Я родился в семье верующих родителей, но мои братья и сестры старшие не были верующими. И я, когда покаялся, первое, что я хотел сделать, это поехать сообщить своим родителям, что я теперь христианин, что я теперь дитя Божие. Я дождался выходного дня и поехал в свою деревню, прибежал домой к родителям.